как разжечь костер в любых условиях. Дождь, снег, мороз, ветер, снег, любые условия. Поехали. Сначала выберем место. Значит, не надо выбирать какое-то прям суперское место, там, вершина горы Эверест. Типа где-нибудь на дереве или в космосе. Конечно, грустно, что в космосе нельзя, но все-таки там нет кислорода. Кстати, о кислороде сейчас я вам расскажу. Если нет кислорода, то нет и огня. Я думаю, это всем понятно, поэтому выбирайте места там, где есть какой-то кислород или... Ну, там, где есть кислорода много, да? Не надо брать там где-нибудь рядом с речкой или еще где-нибудь. Ну, то есть надо такие места там, где реально есть кислород. Дальше. На сосновых деревьях очень много таких палочек. Я уже сказал, на сосновых деревьях очень много таких палочек, и можно нарвать там целую вот такую вот огромную прям телегу. Да. Но в целом хватает и немножко, чтобы разжечь костер и потом добавлять уже вот такие вот палочки. Вот, да. Кстати, советую заготовить сразу такие палки, потому что они понадобятся. У меня небольшая заготовка есть, и этого, я думаю, хватит. Следующее, что нам надо? Береста. Береста, зачем она надо? Чтобы разжечь костер. Да, в принципе, логично. Вот береста. Я шучу. Вот береста. Ее легче порезать на маленькие кусочки, потому что она так гореть лучше будет. Сейчас покажу. Ну, то есть она горит очень хорошо. Прям мега хорошо. Вот у меня есть спички. О! Видите? Видите? Она прям шипит. Главное, чехол не ставить. Вот. Это одна береста. Она... Ожог! Это она очень хорошо горит. И это маленькая штучка. Прикиньте, как будет гореть вот такая вот береста. Вот так вот. Вот такая вот. Как она будет гореть. Или вообще вот такая. Сейчас достану. У меня захоронение бересты есть. Такая. Как она будет гореть, как вы думаете? А еще это хорошая масочка. В такой можно ходить в магазин. Значит, после этого мы знаем, что надо выбрать хорошее место. Надо подготовить хворост. В какой последовательности его разжигать и какой костер надо выбрать. Да, есть смысл, то есть не надо просто наваливать палочек, да, это не приведет к хорошему. Не, может вы разожгете, но легче, не, даже может быть не легче, но будет эффективней сделать именно костер-колодец. Я вам сейчас покажу, как он делается. После этого, что нам надо? Первое, это фокус. Бля, не видно, наверное. Вот. Это смола с соснового дерева. Да? Зачем она надо нам? Да для того, чтобы разжечь костер. Она очень хорошо горит. И хорошо горит, да. И ей можно разжечь костер, да. После этого нам надо палочки. Такие вот маленькие вот палочки. Укладываем вот так вот палки. После продолжительного времени у нас получилась вот такая вот картина. Начинает все гореть. Уже через пару секунд у нас получается красивый костер, который хорошо горит. И наверх можно уже поставить вот котел, да. Ладно, спасибо всем за просмотр. Всем пока-пока.